никто не пиздит, не уебывается. Все заебись. Ебать, блядь. Пиздец. Гений, сука. На мотоцикле? Да. Ну, два дебила. Два Это дебила, сила. это сила, блядь, да. Кричат теперь за версту, Твою мать! Тише, тихо, зая, тише, тише. Все хорошо. Зая, зая, зая. Блядь. Кого знаешь? Здравствуйте, уважаемые дамы и господа. В студии вечерний Роман Александров. Пиздец! Да как так-то? Ох, блядь. Олени, блядь.